Гусеничные тракторы широко используются в народном хозяйстве на самых различных работах. Оснащенные всевозможными механизмами и передвигаясь с помощью гусениц, эти машины способны развивать очень большие тяговые усилия и производить работу в таких тяжелых условиях, в которых машины на колесном ходу работать не могут. Эти преимущества делают гусеничный трактор особенно незаменимым.